Я всех приветствую. Здравствуйте. Как всегда, с вами сегодня я, ваша колдунья Флориана. И сегодня наш разговор пойдет на очень необычную тему о братьях наших меньших, о кошках. Какие существуют приметы на тему чихания кошек. Со времени Древнего Египта на всей земле кошки считались священными животными. Их наделяли магическими свойствами, способностью общаться с потусторонним миром. При наблюдении за ними у людей сложились мифы и легенды. Примером служит способность кошек чихать. Суеверия, связанные с чиханием котов. Чихание домашнего питомца, как и человека, может говорить о плохом состоянии здоровья. Но с незапамятных времен сложились определенные закономерности. Стоит разобраться, если кот чихает с завидным постоянством, а для этого нет объективных предпосылок. Если рядом находится девушка, решившая вступить в брак, то это счастливая примета. Брак будет удачным, за что стоит поблагодарить своего любимца. Молодые люди, находившиеся в отношениях и ставшие свидетелями того, что чихает кошка, могут смело назначать день свадьбы. Если ваше хобби – работа на приусадебном участке, то чихание кота намекает на возможность значительных осадков, что дает вам время для скорейшего завершения посевных работ. Представитель семейства кошачьих чутко реагирует на изменения в атмосфере. Кот чихает и мордочку направляет кверху. Это к скорому дождю. Неоднократное чихание кота предсказывает простуду, жар, кашель или насморк кому-то из ближайшего окружения. Как долго действует примета? Все зависит от количества чихов и дня, когда это случилось. Например, кот чихнул в воскресный день. Жди исполнения желания, если загадал его тут же. Если чихает с интервалом, тогда все произойдет в ближайшие дни. И чихание подряд, без пауз, говорит о недельном ожидании. Какие действия нужно совершить? Обязательно пожелать здоровья своей любимице. И это позволит предотвратить возможные заболевания и напасти в будущем. Произнеси «Будь здоров» и зубной боли как не бывало. Верить или нет народным приметам каждый решает для себя сам. Но многовековой опыт не стоит игнорировать. Лучше приглядеться к братьям нашим меньшим. На сегодня наш короткий и приятный разговор подошел к концу. Наблюдайте за своими любимыми питомцами и прислушивайтесь к ним. Здоровья вам и удачи! Как всегда, ваша колдунья Флориана.